Украинские военные говорят, минские договоренности соблюдаются в одностороннем порядке. Сегодня мы в этом убедились собственными глазами. Это свежая воронка от 152-миллиметрового снаряда. В 500 метрах это первый их пост. Все остальные дальние вот со стороны карьера, там около 2 километров. Оттуда ведется по нам прицельный огонь, довольно прицельно. Бьют с крупнокалиберных пулеметов. Из-за карьера работает иногда, правда, и тоже очень прицельно, можно сказать, минометы. Провокации едва ли не каждый день. Накануне несколько человек выдвинулись в сторону позиций вооруженных сил Украины. Их цель – сбить украинский флаг. Выстрелили с РПГ-7 2 раза по нему, думали по столбу, чтобы он завалился. И вернулись так спокойно по полю и шли открыто, бросали дымовые шашки по сторонам. Я не знаю, каким это надо быть бессмертным, так сказать, или чтобы так где-то делать. Просто в открытую, среди белого дня. Иногда провокационные группы маскируются под местных. Заходят, переодеваются, есть возможность пройти. Может, те, которые отходили, остались, тоже переодеваются, сдают им информацию. Украинские военные говорят, вокруг населенного пункта становится все больше опорных пунктов и огневых точек противника. В течение недели вот эта позиция появилась новая. В течение недели. Вчера даже больницы не было. Вчера просто было накопано окопы, а сегодня уже больница готовая для... Поставят крупнокалиберный пулемет туда и начнут. Бойцы с опасением ждут прихода весны. Говорят, пойдет так называемая зеленка, и обнаружить диверсионные группы будет гораздо сложнее. На каждом деревце, на каждом кустике будет листочек, и это будет дополнительная защита как бы для них. Ну, для нас, правда, но не так. Они более наглее, стараются этими всеми вылазками, ДРГ, стараются как бы подавить наши посты. Жители Зайцева уже устали слышать выстрелы, ждут скорейшего прекращения боевых действий. Как начнут бомбить, что хата ходором ходит. Мы уже замучились, короче говоря, когда это все кончится. Люди хотят мира. Василий ведет нас за свой дом, показывает воронки от разрывов снаряда. Военные советуют внимательно смотреть под ноги. Только в этом болоте порядка 20 неразорвавшихся снарядов. Как же не страшно, если зачем у меня хата лопнула уже с 2 сторон. Стойте, Вась, где он там? Я первый иду. Вон. Стой, я первый иду, смело иди. Там мы тут ходили, землячок. Давно ходили? Там вот недавно, вот что-то, там вот с бабой она приходила, мне показывала. Там сосед приходил. Ничего тут никаких нет. Ну а вы чего сюда ходили? Посмотреть на воронки? Посмотреть, да. В ближайшем доме к эпицентру разрывов живут дети. По-видимому, это мало волнует тех, кто открыл огонь в этом направлении. О текущей обстановке в зоне АТО, проблемах мирных жителей и разрушительных последствиях необъявленной войны смотрите в спецпроекте «Донбасс сегодня» в понедельник, 29 февраля в 19:45. Елена Назаренко из Запорожья, Евгения Мельник, Сергей Чалый из Донецкой области. ТВ5.